Заполнять 200 поехать, но не получается никак. Я в основном еду сотню. Вот дебил. Фу, слава богу, нас не задел. Господи, спасибо. Тормози, тормози! Твою мать, блядь. Так, ладно, у меня авария. Давай, пока. 10-тонные фуры вновь. Все условия удобства, которые должны быть в современной библиотеке. Открытие состоится... Охуеть, блядь. Ну все, надо сердце. Наше дело труба. Пусть войдет. Входите. Вы утверждали, что я черствый чувак. Бесчеловечный. Бессердечный. Сухая. Да на тебе пахать надо. Ой, подожми. Охуенно. Блядь. Мы это засняли. Придурок, блядь. Офигеть. Опа-на! Твою мать! Ой, нихуя. Едь, газуй. Ёб твою мать! Нет! Укладывается на баллон с такой красной молокой. Нормально, приехали. Но нам повезло. Сильно. Ёб